В молдавских семьях каждую пятницу происходит одно и то же. Умирает отец. Правда, к понедельнику он воскресает, но все равно каждую пятницу он умирает. Ну что, дети мои, я скоро уйду. Ой, Надо, слушайте. Скоро меня не станет на 2 дня. Так, где мой любимый штопор? я тут, папа. Штопор, сынок. Где мой штопор? Что? Пар, ты что, глухой, что ли? Значит, я хочу вам оставить самое ценное, что у меня есть. Что это, отец? Завещание? Какое завещание? Это слова песни. Послание сыновьям. Садитесь, давай. Давай, послушайте. Куриц покорми, в доме подмети, лук перебери, сено опрокинь. Всю свою жизнь я косил траву, всю свою жизнь я точил косу, чтобы косить траву. Мопед в ремонте и наш трактор не починить. Плевать, зато не буду больше пьяным водить. Ух, слава богу. Буду просто ходить. И пешком можно пить, когда меня не станет. Сарай достройте сами из тех камней. Ну или может вот с тех камней. Их называют кирпичами. Цемент лежит за баней. Его водой залей. 3 к 1. Молодец, штопор. Когда момент настанет, цемент вдруг твердым станет. Запускай свиней и поросят детей свиней. В природе так бывает. Свинья свинью рожает. Свиноворот свиней. Ой, папа. Так, а ну не папкой. Завтра копать огород пойдем. Если проснусь, то пойдем вдвоем. Ну вы намек поняли, короче, вряд ли. Вывести себя из села, поверь, не трудно будет. Вывести село из себя, труднее себя из села. Что? Потом помедленнее прослушайте, поймете, хорошо? Я научу вас, как наживлять, чтобы рыбу ловить. Плевать и лишь потом червячка насадить, чтобы окунь клевал. Эй, все. Да слушайте, для кого я всю ночь рифмовал? Когда зарплаты не станет, торгуйте волосами своих детей и волосами их детей. Пока деньжат хватает, пусть волос отрастает, как у лошадей. Отец, давай про соседа. Давай. Семья в селе есть нашем, где называют Сашей своих детей, а те потом своих детей. Таков закон сансары, и каждый сын Сан Саныч. Круговорот саней, ой, Саня. Ну все. Дети мои, я ухожу, давай, пока штопор, пока бочка, давай рассол, давай. Что, папа уже ушел? Здорово, малыш. Да, только что ушел. Блин, в понедельник с ним поговорю, ладно, А вам не кажется, что наш отец немножечко странный? ничего, скоро все такими станем. Давай! Когда сами станем, мы тоже будем с усами, как у отцов, отцы с усами их отцов. Усы приходят с годами, доносим их за отцами. Круговорот отцов, ой, папа. Спасибо. Спасибо.
Спасибо. Знаете, если коротко, то жизнь молодой можно описать двумя словами. Вино и работа. Мы надеемся, что наши дети будут жить лучше, чем мы. И их жизнь можно будет описать одним словом. Сансара. Спасибо. Очень круто! Молдова, Стояновка! Що казати? То танець, то треба бачити. Чекайте, братва. Це що, моя пара? Коротше, братва, це батл. Товариство, ну і що ми хотіли сказати цим танцем? В кожної людини є своя межа стереотипності мишлення. Артур Шопенгауер.